Из отеля идем к Мертвому морю. Море неспокойное, оно такое серое, некрасивое. Заходим в него задом, потому что вода случайно может попасть в глаза. Вода маслянистая, концентрация соли в воде 35%. Здесь можно намазать себя и грязью Мертвого моря. Душевые кабины на пляже не работают. Нужно идти смывать соль к отелю. Нам никто не подсказал, что можно было набрать воды из Мертвого моря и грязи и привезти с собой на родину.